Окупаційна адміністрація Донеччини визнала критичну ситуацію з водопостачанням. Через вичерпання водосховищ у Донецьку запроваджено графік подачі води раз на три доби. Сьогодні складається критична ситуація з водоснабженням нашого регіону. І ви це можете бачити по состоянию наших водохранилищ. Уровень Верхнекальмивского, Макеївського, и упав до критичних значень. І тих об'ємів, которыми ми располагаем. Недостаточно, как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики. И в этой связи оперштаб по водоснабжению принял решение изменить графики подачи воды в наших населенных пунктах. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня. До того ж, через брак воды гинуть куры на птахофабриках. Проблема выходит за межи побутового уровня и переходить у площадь продовольственной безопасности. Продовольственная безопасность Донбасса под угрозой. Из-за дефицита осадков и осушения водохранилищ птицефабрики в Розовке урезали подачу воды. После этого на предприятии начали наблюдать частичное вымирание курицы. За год Розовская производит около 12 тысяч тонн мяса курицы. Сокращение поголовья может спровоцировать нехватку продукции. До поревняния, до 2014 року, когда регион контролировала Украина, никаких графики в подаче води не було, а кількість населення була вдвічі більшою.